инженер Тепельской ТЭС публично-акционерного центра НРО Иван Кузьмин Спасибо за представленное слово Значит, ну, в принципе в общ, общую всю информацию выступающим сегодня сообщили доверить до присутствующих на сегодняшнем заседании в состоянии делать на нашей станции действительно наша станция построена по проекту 60 годов. В 60-х годах, в 69-м году был включен в работу первый блок пылеугольный. В 72-м году был включен, включен в работу шестой газомазонный блок. В первую очереди имеем одна работа, первые четыре блока. На твердом топливе основным видом топлива является антрацит. Пятый и шестой блоки работают на газомазутном топливе. Пятый и шестой блок сегодня мы, наверное, не рассматриваем так, как... Они последние, наверное, десятилетия работают эпизодически только в каких-то пиковых режимах, в пиковых нагрузках. Хотя в том числе вот у нас шестой, пятый блок работал в 2014 году. 8, точнее, зима, четырнадцатый, 15 год для обеспечения, в том числе, покрытия электрической нагрузки в Киевском энергоузле и обеспечения, в том числе, теплом города Украины. Поэтому мы их не сбрасываем со счетов, они находятся в резерве. И там, наверное, там тоже есть вопросы по их системе газоочистки. ну это, наверное, не сегодняшнее заседание. По первой очереди. Хочу сразу сказать, и это, наверное, не есть открытие, что все блоки и все котлы у нас обеспечены и построены системой очистки дымовых газов. Те, которые проектные решения, которые принимались в 60-х годах. То есть ну, в некоторых средствах массовой информации, в некоторых источниках заявляют о том, что там чего-то у нас нету, что-то мы отключаем, что-то включаем. Ну этого нету для этого действительно экологические комиссии и вплоть до того, что 1600 человек работали работников станции у нас, из них две трети на города Украины. Ну просто так бы главный инженер она не спрятал бы там под подушкой вот, вот такие режимы. Значит, имеем то, что имеем. Электрофильтры, кроме корпуса 1А, это электрофильтры, построенные в конце 60-х, начало 70-х годов. Тем не менее, это электрофильтры, они мокрые скрубера, как на блоках 200, на блоках 150, на других станциях. И они априори, как бы электрофильтр, имеют эффективность. Но она действительно, даже проектная, не достигает э, тех величин, которые сегодня приняты в Евросоюзе. Это 50 с последующим 20 мг, как говорит Лилия, Лилия Ивановна. Однако есть у нас положительный опыт совместно с областной державной экологией. В 2006 году совместно э, за фонды областной экологической фонды был, был построен и реконструирован электрофильтр 1 на корпусе 1. Это был я на тот момент, наверное, один из первых проектов в Украине. И действительно, совместно с государством, публичное акционерное общество, выполнен проект. Он тяжело и тогда шел. Мы строили его, наверное, порядка двух лет из-за неритмичного финансирования но тем не менее фильтр построен фильтр показал свою эффективность на сегодняшний день это действительно у нас со станции лучший фильтр. что мы делаем дальше на сегодняшний день будем мы на станции мы покажем э, при желании ну, всех наших гостей мы строим э, сероочистную -э, установку тоже это на сегодняшний день в украине на крупных электрических станций. Это первый проект. Длится он, мы начали его строительство в 2013 году. Сначала это был второй этап реконструкции второго блока. На сегодняшний момент ну, ведутся строймонтажные работы. По месту можно посмотреть и где-то по планам нашим ну, в середине в первых, в первой половине года девятнадцатого года у нас по планам введения в эксплуатацию сероочистки с рукавным фильтром, который да, снизит выбросы от второго блока до 50 миллиграмм по твердым, по оксидам серы до 400 мг. Есть там, конечно, свои сложности, почему так долго. Скажем, с 2013 -го года, сегодня 17. -й это строительство. Действительно, это связано с теми событиями, которые произошли в 2014 году, с изменением курса евро и доллара валюты по отношению к гривне. А оборудование закупается все в Польше, то есть за рубежом. Это технология Арафака, польская фирма Арафака. Здесь я хотел бы отметить, что, наверное, одна из проблем не только нашей станции, а всей нашей энергетики и нашей страны, что э, на сегодняшний день, то, что нам известно в Украине, ну, нет таких фирм, таких мощностей, которые могут нашим украинским оборудованием обеспечить нас, построить сыроочистку для того, чтобы достичь тех необходимых, э, миллиграмм, которые прописаны законодательством. То есть технология порции. Значит, что дальше у нас? Мы делаем более мелкие проекты, и сегодня есть представители этих фирм. Значит, мы, у нас уже работает как лабораторная установка, установка по очистке золы от углерода, так скажем, обогащение, ну, может быть, в обратную сторону, изъятие углерода. Наша зала, вот чем она отличается от э, золошлаков других станций, почему ну, как бы она может быть не такой товарной продукт, как, скажем, станции, работающие на газовой группе углей. У нас высокое содержание углерода в 20-20% содержания углерода. И вот в стройку, ни в цементную промышленность не очень охотно идет эта зала. Плюс совместный шлаг шла удаления. Нет раздела сухой золы и мокрого шлака. Общее гидрозона удаления, шла Тоже делает наш этот продукт не очень интересный сегодня для пока, по крайней мере, для ну, других отраслей. Поэтому мы имеем ну, такие лабораторные установки. Это по, еще раз повторяюсь, по очистке золы от углерода. Есть представители, если будет возможность дать ему 2-3 минуты презентовать этот проект. И также мы прорабатываем вопрос малой установки по отбору сухой золы, еще до отправки ее на золоотвал, то есть с первой полей тоже есть такие проработки. Необходимо его осуществить в плане проекта, пройти все необходимые экспертизы. И тогда, я думаю, что мы, мы этот проект также будем внедрять даст нам возможность обружать дополнительное количество залошлаков. Хотя вот, за прошлый год мы отгрузили 17 тысяч залошлаков. Неинтересный наш залошлак. Ну, это один из вопросов, который я в конце, если можно, там, предложение. Что касается, вот Вера Юрьевна сказала по проектам, действительно у нас есть э, прибыль инспекции о том, что не прошли мы экономическую экспертизу наших проектов, по реконструкцию взаимных второго блока, ну и остальных последних проектов, которые у нас были. Поэтому я здесь вот тоже хочу такой вопрос поднять. Понимаете, у нас идет разночтение с инспекцией и ну, как бы, ну, надо... Туркейский судья подсказал вырешиваться пытание. Мы, когда проходили державную экспертизу проекта, а проект реконструкции второго блока, это масштабный проект, не там, ремонт кабинета, а серьезный проект, дорогостоящий. Мы проходили даже государственную экспертизу, в которой был раздел экологическая экспертиза, именно проходя общую комплексную комплекс державную экспертизу. Поэтому у нас этот раздел был. Но если есть... мы обращались, кстати, в Министерство Минстроя, по-моему. Мы говорили ОВНС, да, да, да. ОВНС. ОВНС не Кожен, де пройшла комплекснаковічна експертиза, але в Міністерстві Мінприроди. А просто інші нічбуні, так. Це був залучений експерт, поні що це вони тут є не хвиля. Експерти. Я закон про екологічну експертизу, яким чітко визначено суб'єкт, який здійснює екологічну експертизу. Причому тут. Давайте по питаннях. Ну, у нас інформація є у комітеті про те, що були розроблені та затверджені технічні умови, звели та суміші зголошла підпільський тест для дорожньо-будівельних робіт. Чи взагалі розглядалися, ну, вами по суті як представником власника чи, чи взагалі власником, як центр енерго, е, варіанти використання у, у, у дорожньому будівництві відповідно до затверджених технічних умов? Це, це, це технічні умови, наявні, ну але використання в будівництві, використання в дорожньому будівництві, ну, мабуть, це пріоритет ну, інших. Ми не проти. Ми не проти, якщо у нас будуть забирання Джо Залашна. 27 мільйонів тонн накуплення за 46 що у постійному користуванні електростанції знаходяться три карти з головітарів, загальною площою 145 гектарів. 125 гектарів. Гектар. Дві карти е, реєстровної площі 73 гектарі вони це заповнені, за призначеннями не використовуються е, та підлягають консервуванню. Да, чи, у нас... чи, чи, чи якісь заходи з вами е, здійснювалися щодо консервування, значить, перша карта, вона рекультивірована, і ми поїдемо, ну, посмотримо на це. непосредственно на за отвали, за отвали на площадке. Если Вторая карта с 15 -го года выведена из эксплуатации и мы ее слоем грунта э, обваловали, засыпали слоем грунта и она не является источником пыления на сегодняшний день. Третья карта, третья, третья карта это рабочая наша карта, на которой у нас есть первая секция, она не рабочая а секция, которая является рабочей. Вот при работе там техники, при работе техники она ну, дает эти пыли. Я понимаю по о том, что она да, должна быть заполнена эта карта. Ну, надо посмотреть по месту, да, вот, когда она абсолютно весна. если она заполнена водой, понятно, она пулигни. Ну, карты достаточно большие. И, а тем более сегодня мы говорим, что мы стоим, да, остановлены, поэтому... Но пыление, еще раз повторяю, что идут только в том месте, где работает техника, которая готовит эти карты для работы